привет! Я хотела показать стиральную машинку фирмы LG на 7 килограмм. Выполнена она очень стильно. Интересно очень смотрится. Такая вот крышка у нее. Здесь у нас, получается, открывается она. Внутри у нее утоплена ручка. Покажу. Открывается достаточно легко. Ручку туда просовываешь и открываешь. Внутри у нас барабан с такими вот мелкими отверстиями для слива воды. Достаточно тихо она работает. Очень качественно простирывает белье, прополаскивает. Давайте пройдемся по функциям. Их у нее очень много. Управление у нее достаточно удобное. Кнопка включения, загорается. Есть возможность включения отдельно отжима. То есть, если вам не нужно стирать, то только отжать уже постиранные вещи. Также можно без слива, без отжима, все что угодно можете включить и выбирать температуру на определенных программах. Есть хлопок, деликатная, шерсть, интенсивная. Я часто стираю на быстро 30 и включаю часто полоскание. То есть после стирки обязательно и перед стиркой прополаскиваю вещи. Есть у нее хлопок эко. Также есть функция смешанной ткани, когда вам некогда отдельно стирать вещи. Повседневная стирка и одежда малыша. На данной функции хорошо прополаскивается очень белье для избежания аллергических реакций у ребенка при использовании порошка. При переключении здесь вы видите меняется время. На хлопке оно устанавливается соизмеримо весу, то есть сама автоматически машинка подбирает время стирки. Есть также интенсивная стирка и без складок, то есть менее белье там все перемешивается, более аккуратно стирается. Также есть суперполоскание и предварительная стирка. Используется она совместно с программой. Зачастую это с хлопком я использую, то есть предварительно прополаскивается слегка с порошком. И потом более чисто очищается, отстирывается. Ссылочку на машинку я оставлю ниже. Если кто-то искал такую, можете перейти посмотреть. Я приобретала ее в магазине Сулпак. Всем спасибо за внимание. Пока.